Погодка устоялась, зверь стал ходить. Пока шли, переходы были. Подвижка пошла. О. И у нас результат. Вот. Немножко потрудились и зверя добыли. Сегодня я, Николай Галкин, расскажу вам, как и где ловить лесного хорька. Капкан на земле чем эффективен? Помимо хорька может попасться и куница, и любой другой зверь, который хочет кушать. Но сооружение наше сработало, как мы и хотели. Так что эффективное устройство, вот, никто его не повредил, никто до него не достанет. Висит зверек среднего размера, не очень крупный, но не очень мелкий, средний. Светлые, есть темные хорьки, они вообще черные-черные, как уголь, а этот светлый.